І ще одна група російських полонених на Курщині поповнює обмінний фонд. У мережі публікують кадри, як росіяни у Курській області сдаются в полон. Предумоляю, что у полон сдаются, ведь ФСБ. Сотрудники ФСБ и других спецслужб тоже а, сдаются а, в Что вам известно об этом, учитывая, что вы как раз тщательно отслеживаете тему военнопленных а, с обеих сторон? А какая ситуация в этом смысле? Наши источники, которые ну, имеют, наверное, прямое отношение к Лубянке, они говорят о том, что в целом все в шоке, потому что никогда в жизни такое количество сотрудников и офицеров Федеральной службы безопасности не попадало в плен. Тем более там с белыми флагами, с таким позором, когда все это еще фиксируется средствами объективного видеоконтроля и аэроразведки публикуются в режиме нон-стоп. Конечно, такого за всю историю Федеральной службы безопасности не было. И, и сейчас они, кстати говоря, их центр общественных связей и их пиарщики активно приходят в различные телеграм-каналы и в YouTube, в том числе к нам, к нам в комментарии, и начинают объяснять, что нет, вот погрансслужба ФСБ, пограничники, это не ФСБ, их просто вот передали введение Федеральной службы безопасности. То есть они даже пытаются каким-то образом защитить Лубянку от этого Вселенского позора. Конечно же, военнопленные ФСБшники это очень, это, это, очень ценные персонажи для обмена. И, конечно, Украина сейчас будет предъявлять в ходе переговоров, выдвигать значительные требования и, наверное, в первую очередь освобождать тех же бойцов полка АЗОВ, которые так или иначе в любом случае подвергаются сейчас наиболее жестоким пыткам в России. И кадры сдачи россиян у полон не поодинокие. Що будь-яка інформація потребує верифікації, адже українська сторона офіційно не коментувала ні операції в Курській області, ні кількість полонених. Лише в перші дні Володимир Зеленський під час одного зі своїх звернень зазначив, що днями суттєво виросла кількість обмінного фонду. І додам, що зсу просунулося мінімум на 30 кілометрів глиб території РФ. Це тільки те, що офіційно визнало Міноборони РФ. Там заявили, що вони нібито запобігли спробам прориву мобільних груп ЗСУ на бронетехніці в глиб російської території в районах Толпіну, Журавлів та Общого околодізів. Тобто бої йдуть приблизно за 35 кілометрів від кордону. Українські сили взяли під контроль Олешню та Гончаровку на Курщині. Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії. Дуже українське. Так, козаки українські, Всі постаралися на славі. Слава Україні! І так у нас Ганчаровка село Перед Суджей. І тут хрестик, а не видно, там написано: «Господи, спаси і сохрани отечество». Я Господь Бог, я сохраню. Все.